Давным-давно в лесу жила собака, одна одинешенька, скучно ей было. Захотелось собаке друга найти, такого, который никого не боялся бы. Встретила собака в лесу зайца и говорит ему: «Давай, зайка, с тобой дружить и вместе жить». «Давай», — согласился зайка. Вечером нашли они себе местечко для ночлега и легли спать. Ночью бежала мимо них мышь. Собака услышала шорох, да как вскочит, как залает громко. Заяц в испуге: «Зачем лаешь? Вот услышит волк, придет сюда и съест нас. Плохой это друг», — подумала собака. «А волк, наверное, никого не боится». Утром распрощалась собака с зайцем и пошла искать волка. Встретила его в глухом овраге и говорит: «Давай, волк, с тобой дружить, вместе жить». «Что же, вдвоем веселее будет», — отвечает волк. Ночью легли они спать. Мимо лягушка прыгала. Собака услышала, да как вскочит, как залает громко. «Ах ты такая, Розетта такая! Услышит медведь твой лай, придет сюда и разорвет нас!» «И волк боится. Надо лучше подружиться с медведем», — подумала собака. Распрощалась собака с волком и пошла к медведю. «Медведь-богатырь, давай дружить, вместе жить». «Ладно, пошли ко мне в берлогу», — говорит медведь. А ночью собака услышала, как мимо берлоги уж полз, вскочила и залаяла. Медведь перепугался и ну бранит собаку: «Вот это дела, и это трусливый». Сбежала она от медведя и пошла к человеку. Согласился человек, накормил собаку, теплую конуру ей построил возле своей избы. Ночью собака лает, дом охраняет, а человек не ругает ее за это. «Спасибо», — говорит. С тех пор собака и человек живут вместе.